вискаря нажрали все, она бодяжила. А вот этот Вова, он не пил. Вова как бы так, чуть-чуть выпил, но тоже бодяжил. Бабский голос. Короче, он так нормальный пил. А вот Алина вообще с бровями. Я такой, блядь, иди ложись спать уже. Я ему сказал то, что я не могу это, король шут ебанутый пианино. Пересвечи что-то его. А Кирилл просто знает, как на три клавиши нажать там. И все. Там считает себе 5 баллов. Спасибо. А на море были? А? Это когда я так приехал, один время, что-то время, в обед приехали, я уже 2 часа уже пьяный. Там это, вот там, они же там Вася с этим Сашей, они же там неделю гуляли. Просто. Но мы там, увидели там на этом море, застряли. Ехать по дорогам. Своей тачкой приедет. Мы даже не здесь.